Он говорит, что вы здесь сделали? Я, говорит, захожу. Короче, это гармошка. Гармошка. Какой принцип? Здесь язычки. На вдох и на выдох. Здесь 10 отверстий. Каждое отверстие работает на вдох и на выдох. Во время вдыхания или выдыхания разные ноты звучат, разные язычки болтаются. Он играет, создает определенную вибрацию и происходит звук. То есть вот первая ячейка. У меня, по-моему, до мажор. Обозначение идет вот буква С. С это до, ну, в английских этих самых. У нас мы привыкли до, ре, ми, а у них С, Д, Е и так далее. А теперь я играю вот тональность до мажор. У него одно лицо с Мы познакомились, смотри. Вот до мажор. Класс. Спасибо, Санька. Это недавно на свадьбу был, вони решили, знаєш, коли танцюють. Когда в Южном, когда Якубов От, ти теж хавай побільше. так водку пили по кругу. Эй, аккуратно, песок он невкусный, я вам отвечаю. А то что, кто последний скушает, того и счастье? Пацани, далі буде тиква. Побратались. Капуста, блядь. Дали би кусок м'яса який. Давай ешь. Или передавай дальше. Так. В саранчу играем. Типа кто последний ест, да? Музыку вырубим и снимаем. Слушайте, ютуберы. Ты небось, да, типа на канал співачиш, да? Тикток там. Вы знаете, что это не только полезно для пищеварения, а еще это, ну, клетчатка, она прочищает. А еще она вычищает ваши зубы. Она чистит ваши зубы, ребят. Если вы забыли щетку, вечером можно не чистить. Вы капусту поели. А я читав яблук. Я говорю про этих, про огурцы. Да? Коша, ты выпал из клиники. Я за него 2 раза съем. За себя и по фарде. Он же батя. 2 в одном. Короче, откуда это родилось? Ребята сказали, давайте похаваем. Я говорю, у меня есть капуста, давайте ее по-студенчески бросим по кругу. А, кстати, чуєш? Видосы еще скину в Юльке, так что не дашь тебе. Опять? Та хавай більше тобі треба, ну йомаю, ну. Ну що ж таке? Я розумію, що 34 роки, ну не пізно ж якби. О, еще один пришел. Хавает нормально, да? Старик, тобі не поможе, не старайся. Просто мы едим капусту, да. Все, кто голодный, едят капусту. Надеюсь, что потом пойдет мясо. А вечером, а дальше начинать дивитися, типа, ну погоди, заяц, волк и всякие движи. Черешку будет сложнее вам жить, наверное. Хотя слепой, смотри, он как Слава, кидай в ворота, ё-моё. собственным примером. Хочу попробовать. Что заспевать? Саня, ты как правило, Он ешь капусту большими кусками, даже типа не заморачивается. за второй Блять, ініціатор, оце зацініть його. зачинщик. Хаваємо побільше, ти кусай 2 рази. Кидай, я буду, что мне кажется, я уже не пойму. Та тобі не поможе, чи ти теж хочеш стати. А вдруг повезет. Чи в Корею собираєшся, чи в Гонконг? Таиланд. Таїланд? Варь. Лови. Ты видел, как Ладно, лови. у меня собака так же делала? Я не хочу больше ее хавать. Но никто не тебя не спрашивает, ты хочешь. Без вариантов, понимаете? Дайте Лізі, їй треба. Капусту. Да, покажешь. Я ж бачу, я тобі показую, то тебе просто косогласія. 2 рази. Ти ж пам'ятаєш, 2 рази. Полезная еда. Та ну що ж ти так кусаєш, нормально кусай, тоді 3 кусай. Только не потеряй его, хорошо?
Сейчас слепой еще привезет такую сетку, знаете, фиолетовую, полную капусту. Ні, слідуючий тиква буде. Это тренировочная была. Це така розміночна. Эй, это моя. Саня 2 раза за пропуск. Штрафную. Да какая же игра? Слепой вегетарианец. Да. Сліпой не бачить, що хаває, йому сам процес важен. Кстати, она пошла дальше сладко. А потому что я кочевишка пошла. Та куди 2 рази? Ну йо-моє. Ну скільки можна пояснювати? Ну їй треба, їй 2 рази. Это кошмар какой-то. Очень невоспитанно, да? Вона ж думає, блядь, свалив живіться, ти вже задовбав говорити. Ставили кавать капусту. Стоїш, базариш, я тебе ночі молотком заб'ю, блін. На ком закончился, тот за второй бежит или что? Не-не-не, я сливаюсь с этого дерьма. Ну, есть люди, которые качают. А от души. Є люди, у которых що? Яким капусту не треба хавати? А ее Везучие люди. О, правильно, 2 рази, красава. Задумалась насчет будущего. Давай, кто доест? Так, до меня уже дело не дойдет. Тобі не поможе. Давайте, кто скажет, что там больше откусить нечего? А то слабеньких нету, да? Ну що тобі, качана ставити? Сюди, сюди. Слепой не огласил правила, но все вписались. Все, Става, закидуй в ворота. тут уже нечего. Так вот, Ребята! кто скажет, что там нечего есть? Там десь корінь валяється, можете сходити. Он невкусный. Оно, да, уже не... О, а ти заканчуй, якраз фінішна пряма вже близько. Смотри, она его как кокос долопала. Я от врублю даже свет максимально на твоє внимание. Ну что, это самое. У меня есть тут патроны. Растянуть его или что? Да. Хорошо. Мы же голодные ребята, правда? Ну если вы капусту сказали. Осталось 16 кругов, Саня. 2 еще, по-моему, хватит. Бля, ну я цією хернею не страдаю вашою, я її просто схаваю. Странно А оболочка несъедобная. Хотели похавать, я вам сделал похавать. Дети, в чем проблема? Еще доедайте, он еще целый лист лежит, Саня. Да, недоеденный лист. Дети, кто не наелся? Перекусили, теперь идем шишки собирать. Ребят, заберите оттуда бутылку. Да я до бани заходил еще. Блять, подгоните в баню. Макс, разувайся, иди, блядь, так. Я что, это все заснял?
давай. Вырубили? Давай через оцю ліву калюжу, де вон Вранглер проходить. Так заканчивается оффроад фрифест. И откуда он ее выталкивал? Орги, козлы, трасса говно, приедем еще, да?